Оскар, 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 тебе плохо? Кот мой любимый, тебе плохо? Тебе жарко, котя моя, мальчик мой любимый. Тебе жарко, жарко моему Оскарёхе. Оскар живой тут лежит? Оскар живой? Оскарчик, ты живой? А мяу скажи. Мяу скажи, лапу не дает. Мяу. Оскарчик, Оскарёшечка моя, тебе жарко? Тебе так плохо, плохо тебе, жарко моему коту, жарко. Кот мой, Оскарёшечка мой, мальчик мой. Плохо, плохо, Оскару, жарко, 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 жарко. Даже говорить не хочет, мяу, так ему нехорошо. Мяуча ты моя мяуча. Что ж ты так молчишь, мяучечкин мой? Оскарёшке жарко, Оскарёхе жарко, жарко, жарко. Придет Света, будет стричь Оскара, будет чесать, чесать будет его, будет чесать. Будем снимать с него лишний пух. Мальчик мой, малыш мой, Бози-Бози, и глазки не открывает, и лапки повесил, и хвостиком дрык-дрык-дрык. Котику жарко, жарко моему котику, жарко, жарко. Жарко, жарко моему котику, жарко, Оскарёхе, жарко, жарко. Оскарёша моя, жарко, температура высокая, влажность большая. Жарко моему коту, коту моему жарко. Жарко моему котеночку. Оскарёху жарко. Не мешайте спать. Спит, отдыхает мой котик, отдыхает. Отдыхает мой котенька, отдыхает Оскарёшка. Мальчик отдыхает. Ой.